На мінулым тыдні ў актавай зале раённага аддзела ўнутраных спраў прайшло пасяджэнне каардынацыйнай нарады па барацьбе са злачыннасцю і карупцыяй Шклоўскага раёна па старшынствам пракурора раёна Дзмітра Ляншэўскага. Асноўнае пытанне, якое было разгледжана ў ходзе пасяджэння – захаванне сельгасарганізацыямі і прамысловымі прадпрыемствамі раёна заканадаўства аб захаванасці ўласнасці. В марте сего года при посещении главой государства нашего района было подвержено критике положение дел в сельском хозяйстве, мы об этом прекрасно знаем. После этого правоохранительными органами было принято ряд мер, проведены мониторинги на предприятиях агропромышленного комплекса. Выявлено достаточно много недостатков по сохранности техники, по сохранности топлива, ядохимикатов, крупнорогатого скота. По результатам выявленных нарушений руководителям организаций и предприятий были направлены представления и дан срок для устранения этих нарушений. Сегодня мы собираем координационное совещание, заслушаем руководителей, посмотрим, какие меры приняты по устранению и выработаем решение для того, чтобы не допускать подобного впредь. С докладом по основным пытаниям выступил наместник начальника районного отдела внутренних справ Федор Карпов. Федор Федорович отзначил, что организационные и практичные меры, которые были приняты, дозволили сократить колькость крадежов державной маёмасці за 5 месяцев бягучего года больше, чем на 66% у поравнании с аналогичным периодом минулого года. У тым ліку у сферы агропромыслового комплексу на 50%. Однако у процессе проведенного мониторингу были выявлены недохопы и у полной меры отповедая потребованиям улик основных сродков – легковые, грузовые автомобили, тракторы, комбайны и іншие машины и обсталявання. Порушены инструкции о порядку улику, заховывания, выкрыстания и реализации черных и кольоровых металлов, их хлому и отходов. По всех фактах у адрес службовых особ были накіраваны представления об ликвидации выявленных порушений. Акрамя того, у ходе проверок у некоторых организациях были усталяваны факты знаходжання работников на працоўным месцы у стане алкогольного опьянения. Складено 7 административных протоколов за незаконный зворот нафтового вадкого палива. При обследовании складов, призначенных для захоўвання ядохимикатов, у большасці господарок выявлены недохопы, связанные с отсутностью належного освятления складов и отсутностью охранной сигнализации. Подводзячы вынікі координацыйнай нарады, прокурор района Дзмітрый Ляншэўскі падкрэсліў, што перад кіраўнікамі арганізацый пастаўленыя дакладныя задачы, невыкананне якіх абавязкова пацягне за сабой прыняцце мер рэагавання.